Так, в ваших картах список врачей. Пока всех не пройдете, домой не уйдете. Первый невропатолог. Можно? Нет, я просто так тут сижу. Следим за ручкой. Раздевайся. Ой, что я там не видела? Давай, одевайся и следующий. А точно никто не зайдет? Извините. Ой. Ой, что он там не видел? Так, дальше у нас стоматолог. Я тут занимала, девушка! Вас тут не было. Ничего не знаю, у ребенка режется зубик. Потом зайдем.